Вот и нема больше красной школы постройки 1914-го року. Осталось только царский кирпич клейменный. Кстати, тут я еще одно клеймо бачу. Это червоный цегельник. У нас на этом самом был завод на Калиусовской. Можно было бы какой-нибудь музей сделать. Ну, как говорится, у нас роман обидно, поэтому мы можем вот это все продать, разрушить. А потом москали приедут, а у нас ничего тут и, и не было. Все уже разрушено, разломано, знищено, продано бизнесменам хреновым. Ну то цегельник то... А вот это ж Братья Рабиновичи Это завод был По моему в жандармской балке И они До 1914 года Производили кирпич Екатерины Славы. Так надо один кирпичик выбрать. А что это за буква О, а это, это уже другое клеймо. Это там буква Р Рабинович и Моспан, по-моему. Если не ошибаюсь, Рабинович и Мосьпан. У них тоже был, ну они потом уже были вдвоем. коллеги, напарники. Братя Радвіновичі, Радвінович. Я ще походу, цікаво. Ну так, да. подвальчик. Кстати, підвал, если дивиться, він із бута виложить. Ну, це це церковно прихозька школа. Ця школа стояла. А, очень ну, долго. а, а там церква. А церкву за розрушили. Ну, а церковно церковна цю школу розрушили вже наші українці. продалы и развалялы сейчас мы посмотрим на церковную приходскую школу и реставрируют и это в карнауховских хуторах не у нас корноуховки конечно но сейчас посмотрим а у нас корноуховки вот такое добро завалили хм, интересно Может, в Карнауховских хуторах, то есть в Николаевке. Денег хватает на реставрацию будивли. Наверное, богаче громада. Просто ради интереса Я даже зайти сюда. Туда. Ну, да, зайти так само. Как и у нас было. Почти так само. Да, такие жопы большие. Ну, классно. И так. выход во двор, во внутренний дворик. Вот тут обштукатурено обычно. Так что вот так. Проще продать и разломать. Реставрировать из барыхты. Классно было бы, да, Натали? Вот это музей было тут сделать. Тут помещение еще, оно живое, так и оно а дело помещение в том, что вот эти помещения, яким по сто лет, вот этот кирпичик, Иначе стоять будет и стоять. Если его не будут рушить. Так что, Вот так вот. Так.